Ну і зараз говоримо про туристичний клуб, який діє при благодійному фонді Щаслива дитина. І представники цього фонду завітали до нас до студії. Це Микола Колодяжний і Леся Кулакова. Доброго вам ранку! Дуже приємно вас тут бачити. А, Коль, ну почнемо, мабуть, з тебе власне клуб, який існує, да і який дозволяє подорожувати, відкривати якісь можливо незвідані куточки нашої області, і всієї України. Він вже не перший рік існує при благодійному фонді щаслива дитина. Дійсно, і И, собственно, деятельность клуба начиналась, можно сказать, совсем с другой целью. Когда много лет назад создавался фонд «Счастливый ребенок», одно из направлений его деятельности была помощь детям-сиротам, детям из малообеспеченных и приемных семей. И очень быстро пришло понимание того, что на самом деле детям в интернатах нужны в большей степени не игрушки, там, не вещи, даже не медикаменты там, и не какие-то вкусняшки. Потому что со временем и государство начинало этим обеспечивать, и благотворители, слава богу, появлялись. Но вот чего не хватало этим детям, так это социализации. Вот. То есть это просто навыков жить, вести себя вот в том большом мире, который находится за стенами интерната. И зачастую случалось так, что дети, которые вот выпускались там 16-18 лет, уже взрослели, они просто не знали, как себя э, вести, как самим решать какие-то проблемы, как самим о себе заботиться, как там в конце концов просто сходить в магазин, купить продукты. Вот. И быстро основатели фонда пришли к пониманию того, что вот туризм, туристическая деятельность, это как раз вот та форма, которая позволяет вот через такие интересные вещи, как там походы, экскурсии, какие-то поездки, учить детей жить самостоятельно. И вот, собственно говоря, вот уже 10 лет Туристический клуб Клубок и сочетает эти две важные функции. Ну, во-первых, это учить детей готовить их к взрослой самостоятельной жизни, а во-вторых, это просто дарить какие-то хорошие эмоции открывать мир, показывать, что в мире есть вот много еще чего интересного ради чего стоит и взрослеть, жить там чего-то стремиться достигать, вот и вот уже, как я уже говорил, 10 лет в прошлом году мы как раз в декабре отмечали этот юбилей. Кубок продолжает жить, продолжает наращивать свой потенциал, сотни тысяч детей уже принимали за это время участие в мероприятиях, это были походы в самые разные уголки. Украины, это и какие-то небольшие там экскурсии даже по городу Запорожье, начиная от таких мероприятий и заканчивая там большими настоящими туристическими походами там когда-то в Крым, сейчас это в основном Карпаты, это летние туристические лагеря и на острове Хортица и на берегах там, Азовского моря. В общем, вот так много всего интересного и вот дети, которые принимают участие в мероприятиях ЛУПА, я с ними тоже много общался. Они в восторге. Они, во-первых, получают какие-то новые эмоции, что-то интересное для себя открывают. Они знакомятся с новыми друзьями. А ведь все подобные мероприятия, когда вот человек, вы, наверное, сами знаете, вот вместе проходит с кем-то испытание, какой-то период, это здорово сближает. И люди остаются друзьями потом на всю жизнь. Они, конечно, взрослеют. Они становятся более уверенными, более самостоятельными. Есть даже такие для нас, можно сказать, такие почти голливудские примеры, когда дети, которые приходили еще там в возрасте 8-9 лет участвовать, в шкільному клубку. Сьогодні это уже волонтери, которые сами помогают проводить мероприятия, сами уже заботятся о мальчах, сами их учат, передают им опыт и, и так далее. Угу. Ліс, а от що дійсно важливіше от в таких от походах і таких заходах від туристичного клубу Клубок? Це емоції чи соціалізація чи нові друзі? Є от щось таке, що надзвичайно важливо для тих дітей, хто ходить у походи, хто вирушає на такі екскурсії? Я смотрю, емоції, конечно, просто зашкалюють, когда Ты возвращаешься, уже уставший с похода с ними вместе, и вот лишь бы лично мне уже домой добраться и сказать, все, не хочу уже никуда идти, не хочу на работу выходить, я устала, но смотришь вот эти эмоции, когда леся. Все добре, класно. Ти розумієш, що все, дякую, я возвращаюсь на роботу. От ну і то ж, звісно, соціальне дані нас очень, так. Важко хорошо. з ними вирушати в походи. Дійсно, Коля ж правий. Проблема в чому? В тому, що діти, які живуть в соціальних закладах, вони самостійно майже нічого не можуть робити. Їх в цьому просто не вча ну немає потреби, а тут їх потрібно мало того, щоб видернути із середовища, в якому вони комфортно собі знаходилися, де мінімальні можуть бути травми, де їм. Це приготують, де да не потрібно якісь там важкості тягати за собою. Їх видернули з того середовища, змусили кудись йти, тут на них одразу відповідальність за себе і за того, хто йде поряд. Да. І, мабуть, ну просто навіть якимось чином організувати їх важко. Ой, ви знаєте, как-то так, вот родителі мені одразу вже такі ссылочки про ребенка дають, що он лінчай, нічого не хоче робити, може не слухатися. Вот, Коли попадають к нам. как-то так нет. Вот именно все вместе ребята становятся настолько вот дружные и вот наоборот, что я там один ребенок начинает там идти мыть посуду там или там помогать там почистить картошку, но в походе все подключаются, как-то ну, не хочется, чтобы там они там ленились. Ну, примушивать никого до работы не треба. Нет, как-то так и получается, что нет. И действительно, они друг за друга так отвечают, и такие ответственные, присматривают вот наставничество, такое а есть. Я хотел бы еще о таком важном аспекте рассказать. Наверное, он важен не только для самих клубковцев, он на самом деле важен, наверное, для нашего общества в целом. Потому что, исходя из того, что все походы, они, как правило, организовываются за какие-то благотворительные сборы, Пожай, которые потом. мы сами проводим, mm -hmm. либо минимальные благотворительные взносы от родителей, детей, которые принимают участие, мы все стараемся организовать по принципу максимально интересно при этом при минимальной цене. То есть mm -hmm. мы стараемся находить какие-то самые, самые доступные там, а, способы проезда, проживания, питания. Снова-таки, как правило, если это какие-то походы или лагеря, то продукты мы закупаем сами, стараемся при этом находить какие-то минимально экономные варианты сами, потом дети принимают участие подготовки, и это позволяет нам, ну, грубо говоря, там, стоимость участия одного ребенка, да, вот для фонда делать какую-то минимальную. И мы, когда сравниваем, например, с теми цифрами, там, которые закладываются там в бюджете, на какой-то бюджетный аналогичный отдых для детей. Все просто на шкильни походы. А, да, угу. но они просто не, не на самом деле, да, по сравнению с тем, насколько это может быть доступно. И вот эта модель, которую мы отрабатываем, мы считаем, что она могла бы очень быть полезной и для тех же школьных учреждений, и для родителей, там, детей, которые не могут себе позволить. Хотелось бы ребенка отправить куда-нибудь, там, на море или в поход куда-то, что-то -то, сделать, какой-то подарок, вот такое путешествие. Но не все могут это позволить. Вот в Кубке мы эту модель сформировали такую, что ну, вот как бы при минимальных затратах это максимально интересно и при том еще и максимально полезно, и поэтому с удовольствием приглашаем к участию и родителей, и детей из обычных семей, да, то есть для них это в любом случае будет гораздо дешевле, чем э, участвовать, например, э, в каких-то коммерческих э, под, подобных проектах. А кроме того, э, мы еще берем на себя такую важную, как бы воспитательную часть, да, вот то, то, о чем мы уже говорили, то есть это и э, обучать детей э, каким-то необходимым э, социальным навыкам, ну и, и как это не будет громко звучать, но и закладывать в их души что-то доброе, вечное, вот то, с чем работает фонд, и это детям дает такое хорошее духовное развитие участия в наших Сколько мероприятиях. Сколько людей я, зазвучай есть я в, в туристической группе, с которой вырешает клубок в подорож? Ну, максимально у нас доходило до 40. Вот. Тобто, такие да. достаточно великие группы. Да, для... да, да, да. Тяжело, ну, много волонтеров, мы делимся на группы потом. вот Ну, вот лагеря у нас детские, вот летом которые проходят, 40 45 детей. Да. Вот, походы в Карпаты, 30 детей. В принципе, да. мы можем осилить. У нас есть свое снаряжение туристическое, у нас есть палатки, спальники, коврики, рюкзаки. Вот, как бы так, что тоже, вот, если уже готовиться в поход, и уже намного проще, что родителю не надо искать, там, а где взять рюкзак, а где взять. палатку там Як взагалі відбувається підготовка до походу? До походу, до табору дитячого, Я, це збирається якась група, їм розказують політику партії чи що робить. Якщо як чесно, у нас чуть -чуть це все спонтанно виходить, Вон, у нас немає можливості, именно, як буває, розказують, що треба готуватися в поход. Там, организационные, сборы, походы, весты, да. Да. организационные сборы просто для родителей да есть э, какие-то там э, высылаем там инструкции все это читают изучают тоже это все есть э, как родительское собрание есть но именно дети уже идут и попадают учатся плавать, попадая в воду да, сразу. Да, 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 да. Но, как правило новички. это все успешно проходит. Ну, конечно, конечно, мы изначально приглашаем новичков на куртиться, угу. именно. Когда вот, вот много уже у нас есть дети, которые ходят постоянно в походы, есть которые вот новички уже знаешь уже как на что вы настроились, чего варто бояться. И сначала приглашаем, да, давайте сходим на по родному краю в поход, и там уже наш. Тож гид гід он він и і розуміє, що его можна брати в Карпати, тут рановато що, давайте подождем, угу. ну, вот. Вот так. А от а, серед, дітей, да, серед дітей, які побували, відгуки. Відгуки тільки позитивні. Разные. Різні Конечно. бувають. А, ну, вот э, какие какие самые, бывают, как И где ты реагируют? Я смотрю, если записываются в следующий раз поход, значит. Значит, позитив. Значит, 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 да. Э, если э, перестали как бы так вот ходить, значит, что-то не понравилось. Но мы всегда работаем, развиваемся, вот э, что-то новое придумаем, больше интерактива, чтобы действительно это было все в игровой еще форме, вот. А mm -hmm. на, mm -hmm. на, на mm -hmm. какие найдовшие? Походи, наскільки вони можуть там на тиждень чи на десять днів Карпати, десять днів. Ну, дні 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 Дорога включає, звісно, себе, ще два дні туди, два дні обрата обратно. От ну так, в цілому десять днів. <гум> <гум> що стосується того, якщо от, зараз хтось там батьків, дітей дивиться і хоче спробувати свої сили, що потрібно зробити? Бо Микола казав про те, що це ну в принципі доступно усім, так? Да? Так <гум> мы как раз сейчас хотели с вашей помощью обратиться к родителям которые посмотрит а, наш эфир, а, что если вы хотите вашему ребенку вот, подарить какой-то классный, интересный, и в то же время доступный для вашего семейного бюджета отдых, а, наш туристический клуб это в принципе как раз то, что вам подходит. То есть на сайте Дети ZPUA можно найти информацию о клубе, можно найти контакты Леси, с ней созвониться. Там же есть информация о предстоящих походах, например, программа походов и мероприятий в целом на предстоящее лето. А, вот, и для родителей, для детей из обычных семей это, как правило, какой-то совсем небольшой благотворительный которые они ä, осуществляют, которые позволяют не только этим детям принимать участие, но и частично компенсировать, например, участие детей там, из там, тех категорий, которым просто не, за которых э, некому заплатить. В любом случае это получается в разы доступнее, чем участвовать в каких-то э, коммерческих программах. И, конечно, хотели бы, если это можно с вашей помощью обратиться, может быть, к каким-то магазинам, супермаркетам, э, бизнесменам, э, которые, например, занимаются продуктами питания, если у них есть возможность там, нам помочь э, с какими-то продуктами питания, там, консервами, крупами, макаронами, либо предоставить их по какой-то минимальной цене, мы будем очень рады, потому что это снова-таки позволяет нам сократить стоимость участия, и соответственно, да, да, и больше детей тогда мы можем привлечь к участию в наших мероприятиях. Дуже сподеваемся, что найдутся и те, кто поможет и продуктами, и, возможно, навіть каким то споряджением, и, возможно, просто меценаты, бы спонсоры, которые дадут благодійному фонду щаслива дитина на гроши для здійснення подобных походов. Да, мне кажется, что было бы чудово. Но я думаю, что волонтеры так же... Будуть не зайвими, можливо, хтось допоможе маршрут прокласти, можливо, хтось дітей розважить. Дякуємо, що завітали. Сподіваємося, що успіх і цього року буде переслідувати клубок туристичний клуб від від благодійного фонду щаслива дитина. Цікавих яскравих вам вражень і дітей із щастям в очах. Усього найкращого бажаємо і приходимо до чергової рубрики. А чергова рубрика, до речі, це гороскоп під незмінно якісну музику. Дізнавайтеся про те, що вам напророкували зірки.